И всем привет, ребята! Хочу показать, что я сегодня буду кушать. Это макарошки, вот моя булочка. Буду показывать мой вентилятор, просто как он движется в ночи. А сейчас всем пока. Я кушаю. А кто сейчас кушает, всем приятного аппетита. Так вот, уже ночь, могу показать. Вот ночь. Вот. Еще вот такие цветочки у меня есть. Пошел. У нас есть большой вентилятор. И мой маленький. Сейчас буду показывать. Ребята, я уже выключила свет. Мы больше всего ждали. Офигеть! Идут хорошо, потому что вот это еще включено. Блин, я офигела. Ну ладно, всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и